Здравствуйте! А сегодня мы вам расскажем про встроенные сквозные биокамины фабрики Luxfire. Этот биокамин с аббревиатурой Luxfire 610M предназначен для встраивания в межкомнатные перегородки, когда хочется видеть огонь с двух сторон. Создается эффект присутствия огня, объемного, так скажем. Его можно видеть как, допустим, из зоны кухни, так и из зоны гостиной. Конструкция сквозного биокамина представляет собой полузакрытое металлическое изделие, с обоих сторон ограниченное стеклом. Также, с одной стороны, может устанавливаться одно глухое стекло. Соответственно, когда мы устанавливаем сквозной биокамин в нишу, с обратной стороны прикрепляются специальные планки, которые ограничивают движение сквозного биокамина в нише. Этот биокамин заправляется биотопливом. Емкость топливного блока представленной модели 860 мл. Среднее время горения 4 часа. Средний расход топлива, соответственно, 250 мл в час. У нас есть специальная инструкция по сборке и монтажу биокамина, где написаны и рекомендации по безопасности, и схема сборки со всеми составными частями. Соответственно, с этой схемы можно установить биокамин без особых проблем. Также для тех, кто хотел бы этот биокамин разнообразить еще чем-то, есть у нас специальное пособие, как установить встроенный биокамин. Рекомендации. Ну вот, что касается еще раз к нашей модели, она состоит из 4 основных частей металлических. Это основание под топку, 2 боковин и верхушки встроенного биокамина. И смотрите, вот он, топливный блок ТБ-300. Он закрывается 2 стеклами. Когда вы установите его в нишу, вам будет необходимо закрепить с обратной стороны специальными винтами, которые покрашены головкой по шкале RAL в цвет нашего биокамина. Специальные планки. В данном деле лучше не торопиться. Спокойно задвинуть его. Вот обратная сторона сквозного биокамина. Соответственно, чтобы закрыть образовавшись, так скажем, незаконченность конструкции, существуют специальные планки, которые прикручиваются на винтах к основанию и по 4 сторонам по периметру. Ну, после того, как вы собрали биокамин, встроили его по тем размерам, которые указаны в паспорте, можно приступить к, соответственно, эксплуатации. Вставляете стекла, и у вас, по сути дела, биокамин вот уже в таком виде. При любой отделке, сами понимаете, который вам больше нравится по дизайну, вы можете им пользоваться. Соответственно, открываете створку топливного блока, зажигаете и наслаждаетесь радостью живого огня. На мой взгляд, было бы интересно его задекорировать нашими российскими дровами. Как вы видите, это плахи березовые, так раньше на Руси назывались дрова. Вот сейчас я вам его быстренько задекорирую. И посмотрим, и вы сразу увидите, как сполохи пламени будут уже работать по-другому относительно того, когда не было декорирования биокамина. Ну как вам? Натурально? Я думаю, что да. Попробуйте, у вас это получится. Всего вам доброго.